объявляю открытым. Этот турнир объявляю открытым. Пусть победит сильнейший. Я думаю, вы в течение года уже подготовились к этому турниру. Этот турнир будет для нас очень особенный, потому что впереди уже последняя четверть, впереди майские праздники, впереди еще один год завершения учебного года. Этого, наверное, вы все ждете. Потом будут летние каникулы, а до летних каникул у нас еще очень много таких красивых мероприятий, состязаний. Я в этом турнире вам желаю больших успехов. Вас в лице именно победителей, потому что было, наверное, много сегодня участников, но вы вышли победителями и остались, они не дождались. Любой вид спорта, как сказано ранее, полезен для развития самого молодого человека, в данном случае мы говорим про вас, про подростков, про старшеклассников. Но теннис, как мне кажется, настольный теннис в данном случае является одним из известных, развиваемых видов спорта. Я видел на днях, как в районном центре Сабы, богатые Сабы, проходили международные соревнования. Возможно, вы там тоже оказывались, кто-либо из вас. Никогда не оказывались богатые Сабы в Сабинском районе. Но высочайший уровень – это на приз отца Минниханова, Нурвали Минниханова. Это приобрел уже международный уровень. Приезжают даже из Китая, будем говорить, самые знаменитые спортсмены. И в данном случае я хочу сказать, что это действительно и в республике получает развитие настольный теннис. И мы рады, что наряду с бадминтоном настольный теннис является также сильно развиваемым видом спорта. Но в данном случае мы должны благодарить Петра Петровича Тараканова, главу Щутейского сельского поселения, когда-то проработавший физруком, преподавателем физкультуры в своей родной школе и как бы пропитавший для себя любовь к спорту, в данном случае к настольному теннису, хотя не только этот вид спорта у него на примете. И ежегодно проводит, где-то проводил у себя, по-моему, в Щутейской школе, но в данном случае здесь вот этот зал действительно позволяет не только громко хлопать, но и широко, спокойно соревноваться, одновременно вести. И вот как результат сегодня достаточно быстро, оперативно прошли соревнования, много инвентаря, много чего. И когда остались всего лишь 2 команды, вот в данном случае я не удивился. Я не удивился почему? Потому что давно слышал, что Гарлибашевская школа, которая является одной из небольших школ нашего района, получила развитие за последние годы. А ведь не зависит любой успех от количества жителей, от количества учеников и так далее. Главное, надо любить свое дело, развиваться, прилагать усилия. В данном случае эти усилия приложены. И, как я вижу, даже вот эта небольшая школа сумела выставить 2 команды, и обе команды оказались в числе призеров. Я пока предвещать не буду, какое место заняли, это известно будет, но в данном случае я поздравляю отдельно Гарлибашскую школу и вашего тренера, вашего преподавателя, что сумели вот так получить развитие за последние годы, что является для всех школ нашего района, для малокомплектных школ нашего района, заниматься этим видом и получить какую-то основу, какой-то успех. А если многие также будут заниматься, например, Гарлибашской школой, разумеется, будет сильнейшая конкуренция, еще больше сильное развитие на уровне республики может быть уже выходить. Ну, что касается, сегодня я вижу команду Большекаевской школы, это тоже отрадно, что наряду с другими известными видами спорта, что также не забываем спорта и есть хоть какая-то конкуренция
в виде самой большой нашей школы. И таким образом, ребята, желаю вам успеха. Петр Петрович, вам, как говорится, который не забыл свою традицию, достаточно настырно и ежегодно проводите на разных уровнях, и не только эти соревнования, другие, и что немаловажно, Петр Петрович вкладывает свои собственные средства проведения этих соревнований, собственные, хотя в этом году уже Альберт Эльгазарович, глава нашего района, говорил было, но это нехорошо уже, мол, полагаться только на него. Он же, в конце концов, не бизнесмен, но тем не менее, вот любовь к спорту в целом, в данном случае к настольному теннису, продвигает его, как бы, и не жалеет, и спонсирует такие, можно сказать, крупные соревнования накануне апреля, это для нас дорогой месяц, накануне Дня образования района. Поздравляю еще раз, благодарю тренеров, ну и, разумеется, организаторов сегодняшних соревнований.